Доброго дня сьогодні у нас у гостях учасниця Голосу країни перезавантаження Олександра Зарицька. Привіт, Саша Здрасьте. у третьому раунді вокальних боїв вона перемогла Ярину Хоменко, і в нас е, дуже багато питань до тебе, і також від твоїх прихильників. От е, наступний етап проекту це нокаути. Розкажи, будь ласка, як ти до них готуєшся, і що для тебе найскладніше під час цього етапу. Следующие нокаут, нокауты, вот эти, они очень сложные для меня, потому что в предыдущих как бы, этапах было легко, потому что как бы, меня было, если что, Ира могла меня подхватить, где-то мы договаривались, если ну, как-то было легче, было не так страшно. Теперь нужно исполнять песню самой. И это сложно, тем более песня будет очень сложная, она будет очень голосистая, то есть там ошибиться нельзя, и, ну, если будет ошибка, она будет очень сильно заметна, поэтому нужно, э, это нужно, ну, каждый день, то есть готовиться, э, репетировать, вот. Перед отбором на ослеп ты очень нервувалась, и даже сказала, что у тебя от этого болит все тело. Ты научилась приборговать свои эмоции? Или еще раз затремтишь перед выходом на сцену? Эм, на самом деле, вот, перебаривать эмоции, это очень сложно. Нужны, наверное, не знаю, года просто, чтобы это все перебороть. Вот у меня с этим проблема. То есть я не могу, ну, пока что, я, да, я не настолько профессиональна, что я не могу себя перебороть. Я не могу, э, как бы, ну, выйти на сцену, то есть все забыть. Ну, то есть Ани Лорак нам советовала, как бы, вот у нее уже, это получается давно, и она нам рассказывала, что вот ты выходишь на сцену, ты все забываешь, ты просто ты поешь для себя, как бы, но у меня пока еще это сложно получается, я сосредотачиваюсь на голосе, я закрываю глаза, забываю, что вокруг люди, потом я вспоминаю, что вокруг люди, забываю про голос, то есть а, а, Ани Лорак может это все, ну, то есть, как бы, она общается с людьми, с публикой, она, как бы, контролирует все, ну, короче говоря, у меня есть чему у нее поучиться, поэтому... От під час батлу з Іриною ви співали кавер на хід гурту No Doubt – «Don't Speak». І прочитання цієї пісні не сподобалося Сергію Лазарєву. І після ефіру в соцмережі ти написала, що це аранжування тобі теж якби не дуже до душі прийшлося. І Ігор запитує: чи намагалися ви з Іриною перед боями переконати Ані Лорак, дозволити вам співати в оригінальній аранжировці? на самом деле, мы у нас было несколько вариантов. Ани Лорак была открыта ко всему, она говорит, если ты хочешь, можешь спеть песню, какую хочешь. Мы прослушивали прослушали несколько вариантов, меня послушали, но потом мы все обсудили и мне самой больше понравилась как бы песня "Don't Speak". Мы как бы у нас сразу был вариант этой аранжировки, более такой джазовой, более как сказал Вакарчук мюзикл, вот и как бы мне нравится эта аранжировка, но я считаю, что оригинал, он э, отлично, э, ну, пи, музыка оригинал, отлично подходит к словам. Если бы э, под, ну, под такую музыку мюзикл должны быть веселые слова, как бы там должно быть все легко, но слова в песне на самом деле как бы грустные и хотелось бы более вот, ну, спеть как в оригинале, но мне нравится и этот вариант. Сергій Лазарєв розкритикував номер. Ти його слова сприймала на свою адресу? Чи все-таки розуміла, що він зауваження його до Ані Лорак? Um, нет, и мы и, нет, я не думаю, что это за, за, замечание лорак Я думаю, это просто замечание, как бы не знаю, к выборе самой вот именно этой аранжировки, потому что и как сказал Сергей Лазарев и в комментариях потом в соцсетях писали люди не о наших голосах, не ну не о нас, а именно о выборе аранжировки очень как бы эм, сложно это было предугадать, я думаю как бы там не было, ты перемогла в батле. Чи не почувалася ты винною перед Ириной, которая проиграла? Я, была очень сильная. Я, чувствовала просто, что я монстр. Просто это было ужасно. Я ну, расплакалась сразу. Я сразу говорила, если я даже проиграю, я буду плакать. Если я выиграю, буду плакать. Потому что я очень эмоциональный человек. И мы с Ирой очень сильно подружились. Очень. Мы сейчас с ней общаемся. Отлично. Мы когда репетировали, мы встречались у меня дома, мы репетировали, она ну, познакомилась с моей бабушкой, ну, как бы, все отлично, мы, у нас хорошие отношения, и как бы, это же не я ее выгнала, ну, как бы, то есть мы с ней общаемся отлично. Как-то у нас вовсе не она ну, я, Ну, на меня, наверное, нет. Она но, не лорак. Я не думаю, что она на нее обиделась, потому что у нее еще все впереди, и она, на самом деле, намного профессиональнее меня. Она как бы у нее есть много других сфер работы, ну, поэтому она, я думаю, еще у нее все впереди, и у меня тоже все хорошо. Ваш выступ на подчас батлев» был очень сильным, но и другие участники тоже очень гидно держались. Чей дуэт ты считаешь найкрутейшим из минулого эфира? Не знаю, мне очень сильно понравился Дуэт Марьяны Черной и э, второй. Дорогие. Да, да, мне очень понравилось, мне понравилось, как Святослава Корчук э, там Да, это было очень круто, очень, э, как бы, мне очень понравилось. И еще мне, я не знаю, я не помню других. Как-то я, я просто слишком переволновалась, поэтому я не забыла. Если бы можно было еще раз заспевать в дуэте с каким-то участником и позволили бы тебе сами выбирать пару, кто бы это был? А, о, Боже. <свят> а, я не знаю. О, я хочу очень спеть с Лео. Вот не знаю, мне просто, я обожаю его голос, и я его фанатка. А, ну, я бы с ним хотела спеть. А, я очень хорошо общаюсь с Яношем. И вот с ним мы планируем записать пару каверов, тоже бы с ним спела. А, не знаю, со Славиком, наверное, и с Игорем тоже я. Запытывает твоя прохильница Тетяна. Скажи, будь ласка, с кем ты больше за всех спілкуєшся на проекте? И чьи люди в шоу, які тебе не подобаються? Угу. Общаюсь, блин, я только что ответила на этот вопрос. Общаюсь я, ну, со всеми, врагов у меня точно нет. То есть, ну, я не знаю, как бы у нас все очень общительные. На самом деле, это очень странно, что за такое короткое время, Настолько люди сближаются. Это, это как в лагере. Я не знаю. Мы, то есть, как бы мы все вместе кушаем, мы все вместе отдыхаем, спим, кто-то спит, кто-то там что-то делает, кто-то поет. То есть, у нас э, все слажено, у нас нет никаких там разногласий, мы все общаемся. С кем я больше всего общаюсь? Ну, конечно, со своей командой. Общаюсь с Мэгги, с Марленом, эм, ну, с Ирой. Как бы и Мэгги, Марлен вроде бы все. Юля еще мы с ней общались, но она теперь у Лазарева, поэтому. От людей, которые не подобаются, нема, например. А кого ты уважаешь своим конкурентом в музыкальном плане? На самом деле, боже, я считаю, что я вообще самый слабый участник. Нет, ну просто я считаю, что просто все люди настолько талантливы, что я хожу просто с открытым ртом. Ну, я просто не знала, что настолько есть крутые люди, и я очень рада, что с ними познакомилась. Расскажи, будь ласка, как відбуваються ваши репетиції за Лорак? Как вона поводиться и чему вас на Боже, за Лорак на самом деле очень незабываемо просто репетировать, потому что это первый человек настолько ну профессиональный, настолько вот открытый и настолько э, человек хочет отдать себя другим людям и поделиться своим профессионализмом и своим талантом с другими, что с ней работать одно удовольствие, потому что э, вот она очень смешно напевает мелодии. Вот у нас у нее ж, как бы много песен, которые она должна проработать. Она не все знает слова. И она, боже, это так весело. Она ну, как-то напевает, типа ва -ди -ба -та -па". Ну, и это так прикольно, боже мой. Ну, она очень классная. А какие она порады дает тебе, еще корисного? Um, ну, она дает постоянно советы, очень много советов, очень много информации, но вот. Um я обращалась к ней э, по поводу вот моего волнения, и вот буквально даже два года назад я даже не могла выступать на сцене, потому что э, я заикалась во время пения. Ну то есть как бы не то, что заикалась, а у меня пропадал немножко голос. Вот я пою-пою, и он вот куда-то пропал. И мы разрабатывали это, ну как бы получалось. То есть сейчас уже нету, слава богу, вот этого... Ну, это настолько я волновалась, что у меня, то есть, пропадал голос. Но сейчас я, вот это самая главная, наверное, моя проблема. Потому что я, когда пою, ну, для себя, для своих людей, то есть, как бы в узком кругу, я пою, вот можно сочетать почти идеально. Когда я начинаю петь где-то на сцене, я просто, ну, вижу просто миллион минусов. У меня не получается. Вот это моя проблема самая главная. И мы ее решали. Решили? Ну, почти. Що тебе найбільше здивувало в твоїй наставниці? Чого ти від неї не очікувала? А вона щось продемонструвала не... um, на самом деле, не я не анілораки якби бы почті я какби бы не очень uh, интересуюсь, хоча я об этом очень пожаліла, але я не интересовалась раньше, вот, русской, раніше ну, українською сферой. сферою. Um... Я больше американская, там английская такое, и э, я поняла, что она настолько, а не Лорак, настолько вот как бы прямая такая, вот она со всеми разговаривает просто как, ну вот с друзьями, то есть нет такого там, э, ну там, что она такая высокомерная там или что-то, то есть она всех считает равными, как бы никому у нее нет любимчиков, я думаю хотя. Не, ну не знаю. Я думаю, что, как бы, то есть, э, я думаю, что она все, э, со всеми разговаривает на равных. Она э, вот на самом деле, наверное, это единственный человек, ну хотя и еще Вакарчук, я думаю, вот настолько отдается людям. То есть э, вот она хочет отдать свой талант, она хочет помочь, она хочет, чтобы вот те, кого она выбрала, стали, ну на самом деле, может быть, известными там или добились того, о чем они мечтают. Питание Видалины. Сашуля, ты такая классная, на прослуховываниях на ослеп спевала в крутой, яскравой шапке. И это сприяло тому, что тебя запомнили тысячи зрителей. Кто тебе порадовал ее втянуть? А, это с этим была такая история, я одела шапку вообще в последний момент. И сказала Оле Фреймут, что это может быть из-за того, что у меня было что-то на голове не так, но это не так. Хотя может быть и так. Короче, я в головных уборах чувствую себя ну, увереннее. И я сначала накрутила очень-очень такие пышные локоны, у меня были, были большие такие каблуки, ну то есть как бы я себя чувствовала неловко. Ну то есть если бы я так вышла, я бы может быть и спела как-то хуже. То есть когда я одета как мне нравится, привычно для себя, комфортно, я и, ну как бы звучу увереннее. Надали в голосе Краины ты так само будешь выглядать в таком образе, чей какой-то твой стиль изменится? А, да, поменяется. Я думаю, что а, вот когда будут следующие нокауты, а, то поменяется. Я думаю, у меня будет более классический стиль а, без шапки. Вот. И очень много, кстати, людей хотят у меня ее купить. Хотя ты здесь сфоткаться, да. Это у да. Вот, и я думаю, поменяется стиль, и, как бы я переменчивая, и я могу по-разному себя повести. Цикавый это Олег. Саша, какие порады ты можешь дать тем, кто впервые идет на голос страны? Мне кажется, что самое важное это выбрать песню. Почему-то, ну, как бы, даже если голос не идеальный, даже если есть какие-то проблемы, это все как бы решается. Главное, это слух, это какие-то э, задатки. Э, но выбор песни, это очень важно, я считаю. Что Как ты исполнишь песню, как ты ее подашь, как ты понравишься людям, не понравишься. То есть, вот именно, мне кажется, лучше петь что-то современное, потому что вот сейчас сейчас, мне кажется, больше людям нравится такое что-то современное, что-то такое заграничное, ну, я не знаю, что-то новенькое. Но, понятно, если у человека идеальный голос, если он звучит просто потрясающе, то классика, ну, другого ничего не могу посоветовать. Если оно... Мне кажется, я бы выбрала что-то вот такое вот ритмичное, что-то, ну, то, что исполняла я, эту песню, прайс-тег, она замечательная. Пытаю Мария. Саша, какие люди тебя больше поддерживают во під время участия в шоу? Um, мои родители бабушка просто безумно вообще меня поддерживает она подбирает мне гардероб это серьезно я говорю uh, как бы она очень волнуется ну вот на самом деле она когда смотрит шоу она не может заснуть потом она каждое мое слово я не, даже я ну на самом деле так себя не веду но моя бабушка смотрит потом еще пересматривает каждое мое слово изучает потом дает мне какие-то советы там что не так но как бы все ей нравится но она в шоке, что я потом по телевизору, и ну это классно. Бабушка и друзья, конечно, мои друзья эм, приезжают в Киев, э, в Киеве на съемках со мной, поэтому это классно, что есть поддержка. У тебя з'явилася купа куча прохильников, и они, ну, я впевнена напишу у тебя соцмережах. Че ты? Да каждому. Я отвечаю каждому, может быть не сразу, но отвечаю каждому, и я пытаюсь не просто сказать спасибо там и все. Я спрашиваю там, а что он делает, чем занимается. У меня появилось много знакомых. У меня в каждом городе теперь есть знакомые, и я могу приехать туда. Ну, поэтому это классно. Я очень рада, что я со всеми общаюсь, что ну появились люди, которые могут у меня спросить какого-то совета, как бы, и я рада советовать что-то людям, что я кому-то нужна, это очень круто. Цикавится Костя. Саша, ты дуже мила девчина. Скажи, пожалуйста, чи много у тебя было трудностей на шляху до такой популярности? И что наискладнейшего тебе доводилось делать заради успеха? А, ну, я не считаю себя популярной. Ну, я не знаю вообще э, значение этого слова. Ну, как бы, понятно, это когда человек там, от него нет отбоя, от фанатов. Ну, я не, не считаю себя такой. Но я... Э, трудности, конечно, всегда есть. Ничего не дается просто так. Это, понятное дело, не легко. Это сложно, но это того стоит. После... Э, ну, как бы, когда ты э, после выступления, вот когда ты на сцене, ты еще какой-то непонятное такой, ты в эйфории, и ты не понимаешь, что происходит. Но ну, вот ты выходишь после выступления, ты понимаешь, насколько ну люди хлопали, тебя похвалили такие вот э, люди, и ты понимаешь, насколько это круто, насколько э, ты ну, живешь классно, что ну это не передать словами, это очень классно, когда ты понимаешь, что ты твой голос и ты кому-то нравишься и что ну э, что есть к чему идти, то есть это не зря, то есть это не то, что там ты спел, там кто-то похлопал, ты понимаешь, что люди, людям это нравится, люди хотят видеть тебя, хотят слышать тебя, и вот это вот, я думаю, самое главное. На экране глядачи бачат яскравую картинку, и часом не догадываются, что за кулисами это потребует подготовка очень много времени, работы. Чи не ты в телевизионном конкурсе? Um... Нет, ну как бы было очень много сложностей, макияж делали буквально каждый час, потому что, ну знаешь, там там что-то растираешь, там что-то подпортишь. Я уже задолбала визажистов, которые меня постоянно подрисовывали. Много сложностей, много было проблем с одеждой, потому что я там приношу эту одежду, и говорю, я буду в этом. И говорят, М -м -м". ну как бы подбирали другие, там я была в платье, я хотела быть наверх, наверх в таком балеро, решили одеть курточку, но, кстати, мне больше понравилась курточка, потому что люди профессионалы, люди знают, что делают, поэтому ну, как бы, ну, мне кажется, лучше всего довериться людям, которые этим занимаются, потому что ты такая классная пришла, я все знаю. Ну то есть мне кажется, что люди этим занимаются, стилисты, визажисты, парикмахеры, пусть они это делают. Чем ты сейчас захопливаешься в с а, На самом деле, я же говорю, что я очень применчивая, и вот у меня очень много занятий, как бы, и это может быть э, вот зимой. Я люблю там, например, шить одежду, там летом я люблю рисовать. Ну, то есть, как бы, если. Э, у человека развита более вот эта талантливая такая сторона, там всякие, то я думаю, то и человек занимается, ну, он mm -hmm. разносторонний. Я люблю рисовать, я люблю, э, ну, шить, то есть я могу пошить почти все, что угодно. Ты бы... Ну, раньше шила, ну, как бы, это нужно мне походить еще на курсы, <laughs> потому что у ну, немного не до того, чем хотела, но это классно, то есть пошить и потом одеть, и ты понимаешь, что ты сама это сделаешь сделала, это на халяву. <laughs> ну, то есть, как бы, это круто. Э, увлекаться чем-то, а не просто там, ты поешь, там, ты только этим занимаешься. Мне кажется, это надоедает. Ну, мне надоедает, поэтому... Что бы надыхает на творчество? Я очень заядлый меломан. У меня просто в соцсетях по 4000 аудиозаписей. Ну, я слушаю музыку все время, то есть абсолютно все время. Я засыпаю с музыкой. Я люблю находить новую музыку, то есть я люблю находить новых каких-то музыкантов, которых люди не знали. И мои друзья, я им это распространяю всю эту информацию. Как бы меня вдохновляют, понятное дело музыканты их творчество и я очень люблю вот из всех музыкантов я наверное больше всего люблю Боба Марли mm -hmm. этот человек это просто бог <laughs> и я на самом деле вот когда я слушаю его музыку настроение повышается даже если ты просто безумно грустный то настроение повышается просто до небес ну я просто не представляю такой степени не нужно быть таким талантливым что а кому с твоего точения вдаётся заспокоить тебя, когда тебе тревожно? Эм, моя лучшая подруга, наверное, ну, нет, еще бабушка. <laughs> моя бабушка, я постоянно и звоню, когда у меня что-то случается И она безумно меня любит Поэтому я всегда знаю, что кто-то меня любит И поэтому всегда звоню бабушке Но моя подруга, мы с ней дружим уже около 15 лет И как бы она мне уже как сестра То есть я все рассказываю, и мы все это обсуждаем Мы всегда-то, и потом мы какую-то готовим вместе этому человеку <laughs> То ладно, я пошутила ну, Может, нет <laughs> Короче, вот так, моя подруга и бабушка Запитує Тетяна, Саша, якби как бы у тебе був шанс заспівати з будь-якою світовою зіркою, хто би бы це був? Угу. Ну, половина из них уже, к сожалению, мертвий. Вот, но из современных я бы очень хотела спеть с Рианой, потому что, ну, я равняюсь на нее, я безумно люблю ее стиль, как бы, эм, и я думаю, что мы бы с ней спелись, мы бы подружились с Рианой. Ну, я со всеми бы хотела спеть. Мне очень нравится группа, Seconds to Mars», я бы с ними спела. Ну, нет, я просто стояла и делала так. Ну. А так, короче, очень много, очень много групп, исполнителей, это просто огромное количество. Я бы ко всем приставала, со всеми пела бы. <говорит> а, С украинской эстрады. есть у тебя желание с кем выступать на а, Да, ну, понятное дело, я очень хочу выступить, так как я узнала побольше о своих тренерах, я бы очень хотела выступить с Аней Лорак, потому что... А, У неї є непогані пісні, хороші, і вот, якби деякі з них я б дуже хотіла ісповнити, ну, якщо б сповнена, то, конечно же, з нею. Очень люблю Вакарчука, з ним би я ісповнила кучу пісен. Вот. Но вот, наверное, із э, такої естради української Санні Лорак би бы, хотіла співати. Запитую Олеся. Саша, голос країни, це для тебе сходинка на велику сцену чи лише прагнення і можливість довести своїм оточуючим, що ти чогось варта? Мне кажется, ну, я пыталась доказать своей семье, что я чего-то ну, вот могу, что я чего-то достойна, но эм, я думаю, что это, да, какой-то первый большой шаг к чему-то. То есть это толчок какой-то, который, может быть, в будущем мне чем-то поможет, но мне кажется, что без этого проекта я бы, ну, не смогла бы так, как бы... Эм проявить себя, ну, не знаю, мне кажется, что это очень сложно сделать самому, поэтому я очень благодарна этому проекту, всем, кто этим занимается, Ани Лорак, своему тренеру, что она меня выбрала, вот, и всем-всем-всем очень благодарна. Вот, ты зараз живешь голосом Украины. а чьи у тебя какие-то... Плани на найближче майбутнє вже поза конкурсом. Mm -hmm. Да, я планую, вот сейчас я пишу слова, э, планирую записать несколько песен, может быть, и потом альбом. ще своим прихильникам. Я пожелаю, на самом деле, очень важно, если человек чего-то хочет, если он э, вот хочет, но не знает, нужно ему это или не нужно, то вот я тот человек, который скажу, да, нужно, делай это, мечтай, борись, и вот если тебе нужен толчок, то вот я твой толчок, иди, это твой знак. Дуже дякую тебе. И вам спасибо. У нас в гостях была участница «Голос Украины» Саша Зарицька.